Друзья, я вас всех приветствую. Всем доброго времени суток. У нас такой интернациональный Zoom, не только Америка, но также присоединяются и другие страны, потому что всем интересна тема здоровья. И здоровым быть просто и легко, если вы освоите всего 4 простых шага, которых, в принципе, не дают нам, не рассказывают ни при рождении, не преподают ни в институтах, ни в школах. И поэтому мы бы могли с вами многих проблем по здоровью избежать. Но как здорово, когда существует такая компания, которая разработала простую пошаговую методику, алгоритм, и она включает в себя такие шаги, как гидратация, увлажнение организма, интоксикация, зашлакованность организма, дефицит микро-макроэлементов и отсутствие антиоксидантной защиты. Вот именно 4 вот этих фактора, ну не считая экологию, стрессы, конечно, которые неблагоприятно воздействуют на наш внешний вид, на наше здоровье, могут действительно кардинальным образом изменить нашу жизнь и улучшить качество здоровья. И наша компания разработала инновационные, крутые продукты, и свою деятельность она начала именно с такой идеи, как напоить весь мир живой водой. На сегодняшний день люди на самом деле начали задумываться о качестве воды и понимать, что уже та бутылированная вода, она в принципе не несет никаких полезных свойств и не обладает полезными свойствами. И в принципе, когда мы ее пьем, не видим видимых результатов. Но как только мы подключаем продукты долгожителя, такие как саше с минералами, которые растут на одном из островов долгожителей, это остров Окинава, и людям болезни современности не знакомы, потому что именно на этом острове, в одном острове мира растет реликтовый коралл санго, который меняет физико-химические свойства воды. Я не положила этот продукт себе на стол, но у меня все время в бутылочке плавают вот такие вот пакетики. 1 грамм маленького пакетика способен поменять 1,5 литра воды и ее качество. И такая вода становится мягкой, легко пьется, а самое главное, она восстанавливает наше здоровье. Но и в первую очередь она дает нам энергию, потому что без энергии мы никуда. Нам не хочется ничего делать, нам не хочется радоваться жизни, нам не хочется, ну, в принципе, ничего делать, да, и руки опускаются. И поэтому эта вода дает нам заряд энергии, убирает отечность, нормализует давление, уходят даже головные боли, и вплоть до того, что меняется цвет и запах мочи. И когда люди подключают именно эти продукты, то они видят реальные видимые результаты. Именно с этого начинается путь к здоровью. И самое главное, я не буду акцент делать на этой воде, я часто о ней говорю, и много вы уже, наверное, о ней знаете. Единственное скажу, что с водой нужно подружиться. Кто-то говорит, что я не люблю пить воду. Ребят, мы 70% состоим из воды, да, при рождении, и воду нужно пить в достаточном количестве. Но у воды есть несколько параметров. Это pH-баланс, ОВП, структура, минерализация. Вот, и поэтому, когда говорят, нельзя пить много воды, смотря какую воду вы пьете. И поэтому воду мы пьем не залпом, не глотками, не литрами, да, а капельно, сидя. Обязательно в тепло-горячем виде, температуры тела градусов 40-45, потому что если вы будете класть лед или пить ее из холодильника в холодном виде, то для организма это стресс. И организм будет затрачивать свою энергию на подогрев этой воды. Ну и кроме этого, как я уже сказала, у нас разработана целая методика, которая включает 4 шага, и в эти 4 шага входит очищение организма, детоксикация. Мы за свою жизнь копим шлаки. Хотим мы этого или не хотим, потому что воздух у нас, мы не живем в Эдемском саду. Продукты тоже желают оставлять лучшего, и качество их значительно ухудшилось за последние годы. И поэтому в наш рацион нужно добавлять обогатители питания в виде суплементов. Ну и чтобы эти суплементы 100%
усвоились и пошли туда, куда надо, да, и по пути, чтобы не съели непрошенные гости, потому что еще также у нас, когда слизнен кишечник, всасываемость продукта их будет значительно низкая. И поэтому мы рекомендуем начать чистить свой организм, наш храм души, наш дом. Именно из внутреннего состояния будет зависеть ваше здоровье. Если там порядок, чистота, то и, соответственно, организм будет отвечать вам взаимностью, как вы к нему, так и он к вам. И у нас есть самая базовая программа, с чего все начинается, вне зависимости от возраста, вне зависимости от диагноза. Эту программу можно принимать абсолютно каждому человеку. И у нас нету такого срока, как долго ее пить. Ребят, я ее принимаю на протяжении всей жизни. Я купила эту концепцию здоровья и поняла, что с каждым годом я только молодею. И, меня не беспокоит зрение, меня не беспокоит давление, меня не беспокоят проблемы в гинекологии. Я уже забыла что такое походы по врачам, а раньше я жила в перинатальном центре, каждый месяц наблюдала, сдавала анализы, а решения не было. Проблема не решалась, симптомы убирались, и все, а потом это возвращалось на круги своя. Сажалась печень, поджелудочная, и вердикт один: либо гормоны, либо операционный стол. Вот, именно вот эта коробочка, коробочка розовая, красивая, нарядная, с продуктами, именно с нее начинается путь к здоровью, путь к долголетию. Это как зубы почистить, я всегда говорю. Именно эта программа позволяет каждый день поддерживать ваш организм в чистом состоянии. Это является еще и клеточным питанием. И в ее состав входит 2 продукта, которые мы добавляем в воду, 2 продукта долгожителей, которые выводят 80% водорастворимых токсинов, и 2 продукта, которые выводят 20% жирорастворимых токсинов, такие как лецитин и ассимилятор, 7 незаменимых растительных фермента. Но следующий шаг: мы обязательно чистим свой кишечник, потому что именно в кишечнике живет наш иммунитет, именно от его состояния зависит, будешь ли ты здоров или больной. И у нас есть самая крутая программа, аналогов вы не встретите в мире, которая — это санаторий на дому. Даже такого санатория вы не найдете. Есть одно место в мире, Карловы Вары, где почистят вам кишечник, и то почистит только тонкий кишечник, толстый. А тонкий, они говорят: идите Coral Club и приобретайте Colorado или Go Detox, потому что именно эта программа очищает каждую ворсиночку вашего кишечника от слизи, от шлаков, от ядов, от токсинов. После прохождения этой программы вы как будто заново родились, и у вас вырастают крылья. Вот. И, конечно, я хотела сейчас пригласить наших ребят, которые начали уже проходить этот путь к здоровью и уже в первые дни начали получать свои яркие результаты. Я вижу Оксана Феткина, Лос-Анджелес, Америка. Вам слово, потому что, не успев прийти ко мне на детокс-марафон, она изо дня в день начала получать свои результаты. Я ее второй раз приглашаю поделиться ими. Я очень благодарна, что вы отзываетесь на мои приглашения. Оксана, вам слово, пожалуйста. Доброе время суток всем. Раз мы все из разных стран, у нас сейчас утро. Меня зовут Оксана, и я тот самый человек, который долго сопротивлялся, но наконец-то рад тому, что мое сопротивление было сломлено. Я сейчас уже нахожусь на стадии восстановления после Go Detox. И то, что я думала раньше для меня невыполнимо, я как-то очень легко прошла эти 2 недели, и сейчас у меня началось восстановление. То есть я вернулась обратно к розовой коробочке, и с удовольствием ее принимаю. Из самых главных достижений это то, что я теперь сплю нормально 7-8 часов. Если кто-то помнит мое предыдущее выступление, моя была проблема, я спала 3 часа ночью, я просто не могла заснуть. Просто не могла заснуть. Теперь я сплю совершенно спокойно, и я извиняюсь за подробности, мой хахаль отметил, что я стала намного меньше храпеть. У него была это со мной проблема, а настолько меньше, что он это не слышит.
Ну, я считаю, что я вообще не храплю, раз не слышат. Вот. И второе, самое главное достижение, мне отменили мочегонные таблетки, на которых я уже давно и долго сидела. Хотели отменить таблетки от давления тоже, но врач немножко решила подстраховаться, но она мне сократила дозу ровно в 2 раза. То есть у меня была огромная доза 150 миллиграмм, сейчас это 75. Я надеюсь, что на следующем приеме мне их отменят тоже. А, передать мою радость от того, что я наконец-то дошла до этого момента, это значит ничего не передать. Это я не знаю, с чем это сравнить. И сам еще один момент, который я хочу отметить, я так долго об этом рассказывала своей маме, которая живет в России, которая не только не любит что-то новое, она этому сопротивляется категорически. Но я ей так спокойно все рассказывала, что мы с ней решили, что после Нового года она тоже в России пойдет на эту программу. Да, вот. То, может быть, она пойдет и на все, я уже решу, там, хотя бы начнем с Coral Detox, а дальше уже как видно будет. Так что ряды пополняются, Да, потребительские. благодарю, Оксана. Мама вас дублицировала. Сколько лет вы шли к этому пути? Как долго вы Да. со мной наблюдали и как долго ходили по врачам, проблема не решалась. А всего-навсего вы только сейчас прошли 2 недели водно-жирового детокса и начали проходить как раз вот эту глубокую очистку кишечника. И насколько организм вас благодарит. Потому что мы таким образом помогаем ему запустить все обменные процессы. И самое главное, все начинается с живой воды, потому что 95% всех диагнозов – это от обезвоживания организма. Мозги у наши там каменеют, мозг у нас только 80% состоит из воды. Так, а мы идем дальше, и я сейчас приглашаю Дилару Абдиеву, которая поделится также своими результатами. Дилара, тебе слово. Америка, Всем, Сан-Диего. всем привет из Сан-Диего. Я Дилара Абдиева, мне 50 лет, скоро будет 51. И 5 лет назад я пришла на эту программу, и когда мне сказали, какие у тебя проблемы, у меня было много проблем, но я всего лишь хотела немного похудеть, и чтобы у меня голова не болела и давление не поднималось. На сегодняшний день я получила сразу после, то есть сразу через 2 недели у меня перестало подниматься давление, головные боли ушли, и я начала снижать свой вес, и на сегодняшний день, ну, где-то на 30% я скинула, я держу этот вес, который я скинула 5 лет назад. Я хочу сказать, что эта программа начинает сразу работать, то есть, уже через неделю я начала замечать, что у меня уже голова не болит, я начала об этом забывать даже. А давление как ушло, я даже не стала замечать, что как бы меня уже сын, я не прошу сына вывозить меня в прохладное место. То есть у меня болела голова, вот затылок у меня сильно болел, и было ощущение, что меня тошнило, я даже есть не могла, доползала до дивана и сидела, и лишние движения делать не могла. Ни обувь одевать, ни наклоняться. То есть это было для меня, сразу начиналось сердцебиение, ощущение было, как будто прилив крови к голове шел, и начиналось вот это грохот такой, губ, как будто вот так вот, и поднималось давление. Я даже замечаю, я вот сейчас вспоминаю, я даже когда разгонялась в машине или кто-то разгонялся, вот стоило мне немного напрячь свое тело, у меня тоже поднималось давление. И на сегодняшний день я избавилась от этих всех проблем, слава богу. И речь сегодня не обо мне, как говорится, я просто слайдли сказала, что со мной произошло. И вчера буквально мы пошли в гости, и наш близкий друг, у него поднялось давление на 185. 185 давление, и мы, короче, там все решили, и там коралловцы тоже живут. Гуля, моя подруга, Навбахор, и ее муж говорит, давайте, я говорю, давайте попробуем ассимилятор. Говорит, сначала, прежде чем таблетку какую-то дать, давайте попробуем ассимилятор дадим. Дали, короче, вот
два энзима, это растительные энзимы, которые делают кровь текучей и расклеивают эритроциты мгновенно буквально. Мы прям не в капсуле дали, а попросили под язык высыпать. Высыпали 2 ассимилятора, сделали нашу горячую кружку, туда мы вносим, как бы добавляем H500 и Coral Mine, прям концентрированно сделали и дали выпить вот эту, где-то пол-литра была, чашка большая. Он выпил это и всего лишь ассимилятор, и все. Мы посидели где-то полчаса, измерили, давление снизилось до 143. Представляете? За полчаса можно снизить вот это давление. Сидели, спокойно общались, и я говорю, давайте еще раз измерим, что произошло. А то мы вот рекомендуем, да, и люди проходят программу, и давление буквально уходит. Мы знаем, что это работает. Мы уже это закономерность, это не случайность, а закономерность. Но вот как быстро можно снять, это ну не слишком быстро, а вот за полчаса буквально это для нас был шок. Навбахор свидетель, ее муж скептик тоже свидетель, хотя он на Белуроне свой позвоночник восстановил. Но насчет давления, это для нас был, для меня тоже, что нонсенс. Я, кстати, про сахар тоже расскажу. Моя сестра двоюродная в Москве, когда я полетела, у нее был высокий сахар, очень большой. Пришла она, сидит бледная такая, я говорю, так, давай, говорю, ассимилятор под язык и начинаем пить, говорю, вот эту горячую воду. Диляр говорит, не поможет, не надо. Я говорю, пей, пожалуйста, ради меня, выпей. Она начала пить, и сколько, за час мы ей снизили сахар. Почти, ну, высокий сахар был, но очень, намного мы снизили сахар. И она удивилась, после этого она купила программу. Так что просто вот даже ассимилятор и вода горячая, и H500 уже здоровье как бы начинает тело реагировать. То есть оно отдает, ну как бы делает респонс, что ты идешь в правильном направлении. Это тебе, вот для меня это большой знак, что все я делаю правильно, и то, что моя миссия распространять вот эту программу, я считаю, что самое полезное, что я могу сделать для меня и для моего окружения. Благодарю Благодарю, всех. Дилара, да, потому что именно вот такая вода с двумя продуктами долгожителя очень хорошо растворяет сахар в крови. А что такое давление? Это густая вязкая кровь, которая не проходит по сосудам, и организм вынужден давать напор, поднимать давление, чтобы эту кровь протолкнуть. А наш фермент, 7 незаменимых растительных фермента разжижают нашу кровь и делают ее более текучей, и, соответственно, она проходит очень хорошо по сосудам. Ну и также молекулярный водород H-500 также делает свою работу, насыщает кровь кислородом, делает ее также более текучей, и вместе с продуктом Coral Mine в синергии они усиливают действие друг друга, и просто вот так вот по щелчку, пока вы там сидите, общаетесь, организм самозапускается, и все бесследно проходит. Мне однажды, я тоже хочу поделиться результатом, однажды ночью позвонила девушка из Сан-Диего, между прочим, Татьяна ее зовут. Наташа, помоги мне срочно, у меня высокое давление. Врач сказал, ни в коем случае нельзя ложиться спать с высоким давлением, потому что можно не проснуться. Что мне делать? Вот то, что Дилара сейчас сказала, ассимилятор под язык, быстро запиваете водой, долго там его не держите. И концентрированный, не в бутылках, а концентрированный высыпаем пакетик саше, капсулы H500 и пьем капельно. То есть вот такая вода, она является как капельницей, как когда мы попадаем в реанимацию, нам что делает капельницу? Вот ту же самую капельницу мы делаем каждый день в повседневной жизни. Действительно, потому что это бич на сегодняшний день, высокое давление и сахар. Ребята, и есть действительно продукты, которые спасут вашу жизнь без рисков, без побочных эффектов. Так, ну а мы переходим дальше. У нас есть мужчины. Это большая редкость для нас, да, Сережа? Я знаю, как ты не любишь делиться результатами, но твои результаты просто побили всех наповал за такое короткое время. Я вижу, как ты стал просто мальчишкой, как ты помолодел, я к тебе на «ты», как ты хорошо, красиво обтаял. И я передаю семейной паре Дине и Сергею Гончар, которые поделятся своими сногсшибательными результатами, как внешне,
так и по здоровью. Хотела обратить внимание, что мы никого, ребята, не лечим, а мы помогаем организму самозапуститься. Ребят, вам слово. Да, я сама пришла на программу 3 года назад. Будет в декабре 3 года. Я на тот момент не могла ходить, попадала только, жила в больницам, в emergency только жила. Они меня даже там один раз потеряли, у нас такой случай был. И муж все это время наблюдал 3 года, но он пил много чего. Он знал, что H500 работает, что помогает с головными болями, знал про ассимилятор, знал про фан-детокс, он все МСМ. знал, да, МСМ, он Очень все это правильно. пил, да, даже помогало ему, он знает. Да, и Да, и потом расскажи, как ты начал программу, вот. так я начал. Я начал программу, когда уже мне плохо было совсем. Это уже и депрессия у меня, знаешь, трудно, аж не хочу вспоминать. И я начал как? Утром мне очень плохо было, вечером тоже, да? Да. И я начал сразу. Как? Сразу. В один день решился, говорит, ты всем помогаешь, все, сейчас только со мной будешь помогать мне каждый день. Я сказала, хорошо, я была в шоке, но он и решился. Трудно. И мы лечились, сколько мы сейчас? Но это мы проходили программу, это не лечение. да. Ну, какая разница, ну, мне легче стало. Ну Это да, вот программа. Прошли И много Первый проблем. день, думаю, как это я смогу, вот, без чая, без ничего. Я же это знаю, что она лечится и хорошо, и теща тоже там хорошо себя чувствует. Думаю, как я без чаюка, вообще без чего. Потому что это тоже трудно даже соблюдать, потому что надо, чтобы готовить все не Мгм. купленное, все дома, что надо, что не надо. И у меня и сахар был, ушел, да? Да, но Да. какие у тебя результаты? Вот прошло 6 недель уже. То есть мы были в больнице когда? Вчера? Вчера, когда мы были? 3 дня назад дня были, да. Вот я говорю, что у меня то болит, то болит. А ты, я говорю, ты здоров. Да, здоров это как ты лошадь. Здоров, как лошадь. Ну, может, они не прошло еще эти информации-то. Да, Потому что но у это него был предсахарный, и даже, мы сдали анализ Я- вечером, и у него был сахар, это 90, это вообще как у молодежи, как можно сказать, как у сахар молодых и людей, да, поэтому очень хороший был. отжирение только, Да, кстати, забыл. холестерин. Холестерин, да. Пожалуйста, и видно вот фотографию, я извиняюсь. да, видно, Да, да, да. видно, да. Страшно. Сколько ты похудел, скажи, за 6 недель? 6,27, наверное. 27 лб, это 13 килограмм почти, за 6 недель, но ушли не там мышцы и не обвисает А я кожа, тоже не ушел заметил. живот. Ничего как будто, знаешь, я видел у других как-то свисает, а у меня ничего. Ну да, потому что что ты делал еще во время программы? Вот, знаете, вот эти витамины, вот я пью утром, потом вечером. Потом, Да. когда уже 7 часов, 8, у меня энергии очень много. Да, Да, раньше у меня не энергия, было. я могу час сидеть, просто у меня это грыжа, это, Мгм. и я не могу. А так много энергии, что делать, и, знаешь, Да, даже делает и, упражнения про- серьезные. и легко мне все, и мне рад, потому что я не хриплю тоже. Вот, это, Да, он задыхался да, раньше. а ты не спал вот так, Да, и уже. да, А когда сейчас спал, вообще меня не все храпит. будили, Да. и даже сыновья будили, еще хриплю. Он сильно храпел, Да, прям да. сильно. Не знаю, от жарения, от чего. Нет, он всю жизнь, ты даже когда молодой был, мы вышли замуж, так ты тоже храпел. Сейчас он не Ну, храпит, я тогда и он- курил, да, но что не, курение, не вышмаркивается, а? и Вот это лёгкие- у очень него много. легкие были очень плохие, сейчас у слизи этой нету, Да, аллергии и вот этих вечером я нету. не мог спать, и пока я не Задыхался, выключусь. да, Да, да. это прошло, это очень хорошо, потому что И изжога тоже прошла. изжога тоже. у тебя. Изжога у меня была от чего? Я чеснок не ел, думаю, от чеснока это изжога. Ел помидоры тоже, Сейчас нету ни от помидор, ни от помидор, чего. не знаю почему, может, мне повезло, знаешь. Нет. Все Но пошло куда надо, знаешь. Ну и тоже со спиной он пьет. Спина тоже, вот спину тоже. Я Что ты мучился. пьешь для спины? Белорон. Да, 2 раза в день, и, может быть, поэтому Ну, кожа не обвисает. Не, спина очень, это знаешь, вот я ложился спать, и
только ложился, и спина болит сильно. Вот не знаю, что делать. Я купил эти, чтобы колело, чтобы уже, чтобы колело, Колючки, чтобы да. болело от этого хоть. А то, знаешь, как и болит, и как-то противно, как сказать, как-то... Мгм. Не мог терпеть этого. Не знаешь, не могу даже А сказать. сейчас вообще не Нет, болит. вообще, я не знаю, почему прошло сейчас уже. Ну как не знаешь, ты все пьешь для этого. Ну, пью, но от чего? Знаешь, сколько я пью? Ага. Может, другие не пьют, а я пью и белорон. Уже белорон 3 раза пил. Ну, мне помогло чуть-чуть, и я... Да, 2 раза. Я И пил по 2, сейчас 2 дня по 3 пью. да, и он, тоже пьет на ночь коллаген. Может быть, Коллаген. поэтому кожа не обвисает. Но он прям помолодел на 20 лет. Это не обман, это реально. Я очень Поэтому помолодела на 20 лет. Ну, и нет только, и сколько витаминов я пью, что ты говоришь? Ну да. Очень много пью. Ну, ты пьешь, но Я очень пью много витаминов. Да. Очень. И мне это поэтому я и сейчас тоже утром пил. и много энергии. И он сейчас запивает прям тарелочками Ну, и не это- чувствует. Когда начал, его тошнило, вертело. Говорит, все, Да. я умру, я не могу. Да, Пил Фан Детокс иногда по 4 раза в день. Но сейчас вообще круто, да, я помню, неплохо. и третий супер. день я помню. И пил, и думаешь, мне должно быть легче. Я иду пешком, там сделал большой круг почти. Да. А мне плохо, плохо. Мгм. И я пришел, пил детокс, и прошло. И Так раз, что не бросайте и никогда. когда ты была тоже, тогда не было тебе дома, тоже желудок что-то там, я что-то, потому что я, может, от этих... Ну, короче, сработало Да, всё, я да. пил, знаешь, она помогает, да. Всё. Как помогает за 6 недель, просто бомбические результаты. В 2 раза уменьшился Сережа, помолодел, просто красавец стал. И я еще один знаю ваш результат. У вас мужская сила еще больше появилась. Да, да, об этом стыдно говорить, но это Об правда. этом надо говорить, а об этом ищут Да. мужчины тоже и не знают, Да. как помочь себе. Да, Это вот да. надо говорить, Дина, если бы ты однажды бы не услышала свою подругу и не начала пить воду, ты бы не спасла бы жизнь ни своей маме, ни своему мужу, вернее, не облегчила бы, Но да? ему мои знакомые говорят, видят и уже хотят тоже на программу, говорят, он выглядел как твой папа, сейчас выглядит как ты. И, ну, уже соответствует тебе. Поэтому видно, Это да. надо Результаты решимости, видно, да. Дина. Я сколько 2 года смотрел, как ты Да. лечишься еще. Да. Я смотрю, пьешь и пьешь и пьешь еще. Я пока не попал в Да, это. спасибо, Наталья, да. Попал в попал, да. надежные руки, да, попал в надежные руки. Да, мы не лечимся, мы оздоравливаемся благодаря... Это кожа не обвисает благодаря нашей воде, она убирает внутренний жир, и поэтому обтаивание происходит очень красиво, без обвисания кожи. Вот, но если еще добавить физические упражнения, чтобы мышцы подтянуть, тогда будете просто вообще как с обложки журнала. Так, все у нас сегодня поделились своими результатами. Я вот сегодня общалась с Маргаритой Фуллер, да, и невольно заметила, как у нее, мы давно не виделись оффлайн, и я увидела у нее состояние кожи. Марго, ты хотела с другой темой выйти, но я не могу молчать, потому что эти маски скоро уже появятся у нас в Америке, да, они уже есть в России, они уже есть в Европе, в Израиле. Марго у нас сейчас в Израиле, я сейчас передаю слово. Действительно, лоск, живое и сочная кожа, прям вот видно по лицу, можно сказать, что человек здоровый, кожа прям напитанная. Марго, тебе слово, можешь поделиться, а потом плавно перейти на наши вкусные продукты, на которые сегодня компания сделала приятные нам предложения. Да, Наталья, спасибо. Ребята, вы прям доставили мне удовольствие, Дина и Сергей. Я просто кайфанула от вашего результата. И я за вами наблюдаю по Фейсбуку, смотрю, как Сергей меняется и как Дина все это комментирует. И это так круто, потому что именно на такие результаты будут приходить ваши знакомые, знакомые знакомых, потому что они, глядя на вас, будут и захотят повторить вас. Ну, а сейчас я немножко поговорю, как Наталья уже сказала, кожа. Если вот вам видно, я не знаю, хорошо, нехорошо, у меня нет ни капли крема, ни капли косметики, кроме блеска для губ, гигиеническая помада. Ребята, я вам скажу одну вещь, девочки. Это бомба.
Сегодня я делала третью, всего лишь третью масочку, а сделала их две. Это розовая, это омолаживающая, это увлажняющая. Они все разные, эффект разный, но вот такой цвет, блеск кожи каждая маска дает. Увлажняет просто нереально. Нет, вот знаете, умылся, и тебе хочется ее трогать. Вот настолько Наталья сегодня смотрела, она меня хорошо знает, и я сама смотрю в зеркало и думаю, ну правда, ну серьезно, ну это моя кожа, что ли? Я, представляете, с 14 лет стояла на учете у дерматолога, и мне говорили: Марго, у тебя такая пергаментная кожа. Знаете, что такое пергамент? Это когда, возможно, такая вот как в морщинку такие вот еще сигареты, бычки, может быть, кто-то когда-то в детстве разбирал их, может быть, или там папа, братья, может быть, курили, да, как гармошка такая мелкая-мелкая морщинистая. На самом деле она такая и была. В свои 18 лет я выглядела, ну, примерно, ну, лет на 25 к 30, потому что кожа была безобразного качества. Вот. Ну и, конечно, как сказали ребята, что вот мы лечимся. Нет, мы не лечимся. Мы идем по концепции здоровья, пьем живую воду и кушаем добавки, называются корректоры питания. И чем больше мы пьем воды, тем лучше они работают, да. Ну и, конечно, как ребята уже сказали, что они пьют утро, вечер, белурон, коллаген, конечно же, это все подтягивает. Ну и сейчас я хочу сказать вам о том, что в нашей компании есть акции. Дело не про акции, дело не про скидки, но я очень благодарна компании, что она дает такую возможность экономить не только нам свой бюджет, но и нашим клиентам, родным, близким и незнакомым людям. Ну, например, вот на акции у нас сегодня идет сафрина. Сафрина – это то, что восстанавливает нервную систему, питает ее, да. То есть это шафран, это один из самых дорогих цветков просто в мире. Это такая пряность, которая стоит больших денег. Про нее можно говорить очень много. Кстати, на веб-сайте, когда вы зайдете, можете сделать клик, и вся распечатка о продукте выйдет. Рекомендую. Я сейчас нахожусь в Израиле, и без нее, да, без грифония как-то не очень комфортно. Поэтому, конечно же, я заказала себе грифонию. Дальше. Вот такой продукт Mema Prime. Дорогие мои, это наша память, это наша концентрация, это то, что кормит клетку нашего мозга. Это просто необходимо. Запоминание. Вы знаете, концентрируешься на том, что ты читаешь или повторяешь, или запоминаешь. Mema Prime, он также у нас идет на скидке. Это мой один из любимых продуктов, называется пренатал. Вообще он разработан для беременных девочек, женщин, которые хотят иметь ребенка или уже забеременели. Но я хочу сказать, что, кстати, наблюдаю за Диной Гончар, она очень хорошо выразилась в своем видео, она говорит, у нас в семье нет беременных, но мы все его пьем. Потому что это шикарный комплекс мультивитамин. На самом деле, я разговаривала с одним из докторов нашей компании, вы ее все знаете, не буду сейчас говорить имена, она сказала, что если бы вы только понимали состав этого продукта, то пили бы и мужчины, и женщины, и бабушки, и дедушки. Хочу сказать, что если семья, которая хочет завести ребеночка, да, то мужчина тоже должен пить с женой до зачатия, ну, как бы до... Мы запланировали, да, к примеру. То есть 4 месяца он должен пить. Мужчина. Пренатал. Вы не ошибетесь, если будете пить по 2. Я обожаю. И причем при этом растет волос. У меня есть 2 клиентки, у которых детки родились с такими шевелюрами, вы себе представить не можете. Хотя у родителей там 3 волосинки в 2 ряда называется, да. А детки родились, и мальчик, и девочка, просто шевелюры. У нас даже в родне таких волос ни у кого нет. Обожаю этот продукт. Дальше. Вот такой продукт, который сейчас задел Сергей, сказал, что... Нет, Наталья задела, да? Что улучшилось здоровье как... Ну, мужское здоровье, да, и стесняться этого не нужно, потому что это жизнь, потому что мы все знаем, что, где, зачем и почему в нашем организме, да, и когда вам уже после 40, то необходимо применять вот такую добавку мужчинам, это профилактика и коррекция и восстановление простаты. Мы все это знаем, да, и особенно об этом знают мужчины. Кстати, хочу сказать, что когда нет либидо вумен, я пью мужскую добавку.
Это один из докторов тоже сказал, что если нет женской, то женщина может быть, потому что тестостерон есть у женщин и у мужчин. У мужчин он чуть больше, у женщин чуть меньше. Одну в день не помешает. Вот сейчас я пью либидомен. Ничего, усы не выросли, правда, незаметно. Марго, можно тут Арам присоединился? У нас 1 минута Да. времени. Это спикер. Если он успеет поделиться своим результатом, Арам, я хочу предоставить тебе слово. Буквально минутка времени у тебя есть. Хорошо, хорошо. Здравствуйте всем. Я извиняюсь, что поздно так получилось. Ну, быстро я расскажу результат. То есть у меня был, когда мне было 17 лет, у меня ножевое ранение, перитонит, потом образовалась паечная непроходимость и вот как бы хронические боли. И вот неделю я уже не чувствую ни болей, ничего. С утра у меня обычно боли, и у меня лапароскопия была, операция после этого. То есть рубцы все равно и приводило к завороту кишкам. То есть я 2 раза находился в госпитале из-за этого. Неделю я не чувствую боли и стою бодро, меня, то есть это не тревожит. Чувствую себя. Да, вот именно, да. На 5-й день вы начали получать результаты, даже сами того не подозревая и не поверив в это. Вот На этой третий. Но я просто хотел удостовериться. То есть я не верил, что именно это. Я хотел удостовериться, и только через неделю я вам просто сказал, что у меня, Круто. то есть чувствую себя я именно